<гаси> Готовий, да? Тебя? Якого результату ви чекаєте від сьогоднішнього засідання суду? Затоворій за нас. <гаси> Спасибо. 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 Спасиб вы считаете виноватым виноват, что ваш не виноват? Можете вот называть, как вы считаете? Ну, виноват, что не ушел вовремя, что не сообщил не ходить Я хочу призвать людей, прежде чем выходить на улицу, размущаться. дайте спокойно разобраться. Ваши дети, если теряют кого-то из них, неизвестно, что будет с вашими детьми. Ведь этот шок, когда умирает отец, вот забрел не туда, куда надо, напился, уйти не смог, а потом уже и дали. Помните о ваших детях, то есть вам, вы считаете, что он не виноват полностью, да? Нет, я не считаю, ему надо было уйти, надо было сообщить. Есть вина.

вас поддерживали, кто-то отвернулся, или больше вас поддерживали Как получилось? Друзей что им потерял, потому что им посылали угрозы по интернету. Вот конкретный пример. Женщина беременная на соседей, а ей шлют. Она должна рожать, а есть люди угрозы и оскорбления. Человек просто отключился. Все, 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 отвернулись, да, осталось двое друзей. Все. Все. А ваши друзья, они же взрослые, поддерживают. Нет, меня все поддерживают и помогают и материально, и морально. Я не могу обидеться ни на сотрудников, ни на кого. На работе никто не верит, что он такой чудовище. Поэтому они его с детства знают, знают, как я воспитывала, поэтому даже не Являем, дыргит, не меня, я являюсь Бергенды не объединяют. Меня от сотрудника только поддержка. Я ответил у на поддержку. Да. А с Суровицкой был у вас какой-то ну, контакт, какие-то разговоры были нет, с Суровицкой? Татьяры? Нет, а как? Я не знаю, как подойти. Чего я буду подходить? Она а же виновата, мне Но вы не пробовали с ней как бы найти какие-то... Не пробовали. Ну, я адвокат, я был подавленный. В марте вообще было плохо, вы же знаете. Сейчас вроде немножко что, Ну, конечно, расстроен. И грызет себя за то, что пошел вот так А скажите, вам с ним позволять видеться? Нет. Вот я надеюсь, после суда мне дадут разрешение. Я их не знаю, я не знаю. Не знаю. Я только на передачу в Москве, когда в марте увидела. вы работаете, на работу не потеряли Нет, На работе мне работать Не нужно работать, потому что надо давать кредит. и пословно говорить. Для, ну, так, и тоже пойти, это, что ли, какие-то, я не знаю.